Всем привет! Всем привет, друзья! Вы на канале Два Перца. Сегодня у нас продолжение наших экспериментов крутых Над арбузами. над арбузами. В общем, мы сегодня решили взорвать арбуз. Но взорвать Не просто каким арбуз. образом? Да, мы накачали его бензином. 800 где-то, да? Да, 800. Ну, почти литр литр бензина бензина в нем. Мы сейчас разведем костер. Вот он, костер. Да, разведем костер и закинем наш арбуз туда. И посмотрим, что будет. Приступаем. Приступаем, так как мы не видели еще таких экспериментов. Пусть арбуз пока стоит здесь. Так. Зажигаем. Ну все. Вот он, наш арбузик. Вот. Через эту дырку мы залили бензин, что разгорается. Да, пошла жара. Даже, наверное, подольем немножко. Надо быть осторожным, потому что огонь может передастся через струю. В общем, не повторяйте это. Так делать нельзя. Костер довольно очень быстро разгорается. О, на улице холодно, можно погреться. До -2. Уходим. Все, друзья, мы положили арбуз, осталось только ждать. Мы будем за кадром, скорее всего. Интересно, сколько нужно времени, чтобы арбуз, так сказать, согрелся. Ну ничего, ждем, будем ждать. Рано или поздно он должен взорваться. Горит, горит. Вот арбуз загорелся просто. Загорелся арбуз, да, кстати. Видимо, бензин все-таки Взрыва дал о себе знать. Взрыва, конечно, не произошло. Ну кто знает. Посмотрим на горящий арбуз. Как горит арбуз, да. Видимо, не получилось, да, у нас сегодня? Да, к сожалению, не получился наш эксперимент. Ну на то он и эксперимент, чтобы знать, будет ли, не будет ли. Будет ли взрыв? Ну горит эффектно. Сейчас попробуем другой эксперимент. Разрежем арбуз. Оп. Он мягкий стал, да? Все, он прогорел весь, похоже, там внутри уже. Во! Бенз выходит. О. Кому арбузика? Арбуз горит изнутри. Ай. Зато у нас получился горячий арбуз, да? Да. Шкварчит. Вот оно, произведение искусства. Арбуз горит изнутри. Ну что, друзья, не получился наш эксперимент, но Да. мы не сдаемся. Мы продолжим этот эксперимент, только уже в другом стиле. В другом стиле, да. Да. Мы что-нибудь придумаем новенькое. И крутое. Ладно, всем спасибо за просмотр. Всем пока. Ставьте лайк, пока-пока. Подписывайтесь на наш канал.